Так, значит, сейчас будет авторская песня «Без человеческого лица», но не такая, как сейчас, а такая, как была тогда, когда я с ней познакомилась, лет 50 назад. Вот, и, значит, эта песня про мой дневник, чем я занимаюсь в последнее время. Я, друзья мои, писала дневник 40 лет, и я решила вдруг, что... Ну, вдруг 10 лет назад я решила, что его все-таки надо, наверное, издать, раз я так долго его уже пишу. И, в общем, 10 лет я ходила вокруг этой полки с этими тетрадками, мелким неразборчивым почерком. И вот, наконец, в феврале прошлого года я поняла, что дальше тянуть уже нечего, некуда, и надо этим заняться. И вот я этим занялась, издала 4 тома. И, в общем, продолжаю, дошла где-то приблизительно до 94 года. Песня про дневник. Голова болит с утра просто, как из пушки. Лезет всякая мура, бедные мозги. Посреди моего двора прыгают лягушки. Жизнь, как черная гора. Не видать низги. А что ты хочешь мне сказать, милое создание, про вселенскую тоску, про круговорот? У меня вопросов нет больше к мирозданию. Есть один вопрос: когда голова пройдет? И тут проходит голова мимо за окошком. Тихий дождик на нее капает с небес. Тонких ножек 8 штук ставит осторожно и уходит далеко и прямо в темный лес. А вот хорошо, что наконец наступило утро. Беги на дачу, голова, а то и в семейс. Только я, как молодец, сяду за компьютер, будь он проклят много раз, адский механизм. Но воплощенным в слова личная история наступила на меня прямо поутру. Плачь, любимая Литва, и Латвия с Эстонии, а я буду буквы набирать, пока не наберу. Вот проклятая работа, ох, попутал без меня, припечатала себя осиновым колом. Жить, конечно, хорошо и даже интересно, и записывать ништяк, отнабирать облом. Шило в жопе поменять, мне пора на мыло. Угораздило же столько записать фигни. Говорят, поэт Бальзак, чтоб мне так тошнило, медный тазик с черным кофем помещал ступни. А нам, французы, не указ, и мы поступим проще. Конструктивно наш подход очень деловой. И пока француз в тазу конечности полощет, я накрою с медным тазом вместе с головой. Вот голова как раз болит с утра, просто как из пушки. Лезет всякая мура, бедные мозги. Посреди моего двора прыгают лягушки. Жень, как черный кран, жень, как черная нора, жень, как черная дура, не видать.